Всем привет, друзья! Сейчас мы будем играть в игру Метель. Пройдем мы первую главу быстренько. Сейчас, подождите. Ой, меня в Google случайно закинуло. Где? Все, мы только первую главу пройдем. По второй пока можете только мечтать от моего канала. Сегодня пятница. Будут видосики очень часто ходить. Выбираем. Кстати, да. Тыквенная обнова, про нее уже Топси снял ролик. Мне было лень, потому что я не его жопа. Поиграем с противосадиста. Вот Алан. Я могу даже спидранить. Немножко увеличим звук. Все, быстренько. Нужно выбираться отсюда. Я бы тоже так хотел бы сделать. Тут ничего нету. Тут молоточек. Все, спидран. Ладно, это не спидран, это прохождение. Вот, видите, сколько можно сделать? Да, блядь. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Маньяк что тупой, как он заметит? Так, похуика. Все, иди нахуй. Что-то здесь не так. Да иди нахуй, говорю. Оказалось. Все, скрываемся. Дальше вроде бы пароли. Сейчас давай глянем пароль. Сейчас. 8, 1, 9, 7. Давайте попробуем этот ввести. 8, 1, 9, 7. О, подождите. Хоть бы подошел. Твою же мать. А может, рекламу попробуем? Блядь. Быстрее в норку, как крыса. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Ладно, давайте за рекламу попробуем. А то я уже не понимаю, как его. Друзья, продолжим. Я посмотрел рекламу. Дверь открыть. Это идет. Спись идет. То, что поищем, интересное или вкусное? Что это? О, это мне подойдет. Хотя не обязательно даже все закрывать. Вроде бы должен быть дверной засов. Ты багом возьмем? Нет. Все, гаечный ключ. Вроде тут отвертка будет. Че, нету? Странный спаун предметов, если честно. Нет, крутить нельзя. Потому что... Ну там же, наверное, что-то есть. Наверняка. Интересненько. Ага. Попался. Ну чего можно сейчас я вспомнил одно место. Тут. Твою же мать. Давайте, в принципе, и тут можно. Все, назад. Блин, беги. Дверь закрыть. Выключаем панель. И в клетку, как крыса.
не так? Видимо, показалось. Все, и съеби нахуй отсюда. Да. Прям закрыл. А, я забыл. Открываем дверь. А что ты лежала? Подожди, ничего лежало? Мне заскамили? И ситуация там не твоя обидно. Подожди, что-то лежит. Это стекло, это стекло. Можно закрыть? А, нельзя. А, ну маньяк сюда, в принципе, дойти не будет. А, я же забыла, что я тут все часть кирки. А другая часть тоже А называется. Мне бы ламяру. Отвертка. Отверткой вроде бы тут можно что-то открутить. Отлично. Газододер. Раз. Снимаем. И назад календарь. Теперь берем кирку. Теперь нам нужно выебать к чертям дверь. Точнее, тут секретный проход. Ну, ты двигайся. Закрыто? Я закрыл. Включаем и в норку, крыса. В норку. Закрой дверь. Это как-то прям на изи голова. А там мы как раз и спиздим рычаг. Интересно, сюда можно? Это вот так нельзя. Похуика. Что-то здесь. Пизда. Видимо, показалось. Все, пиздим рычагом. Мне бы найти дверной засов. Пацаны. Мне бы дверной засов. Дверь открытие. Кстати, реально интересно, где дверной засов. А, вот он. Все, теперь мы закрываем двери. Потом включаем свет. Ой, не то. Лифт. Черт. Он поднимается? Да, по звуку. Все рычага. С дверью я вроде бы закрыл. Давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Блин. Пока, Макс. Святой памяти тебя. Для тебя пуха. Хуя. Это вроде секретный проход должен быть. Тут? Ебать. Тут? Ну, к секретной концовке. А, конечно, буду я проклятым. С тобой буду. Без тебя не буду. Давайте еще одну жертву обнаружим. Или просто сбежим. Все, дорогие друзья, мы прошли эту главу. Всем, точнее, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.